Минулі свята виявилися для нашого міста трагічними. Три випадки зі смертними наслідками почасли міста. За роз'ясненням наша знімальна група звернулася до начальника Трестинецької поліції. Дуже багато ходять слухів об этих путешествиях. Хочу сказати, що працівники поліції Тросенца работали на эти вихідні слажені. В их действии профессионализм был. Вот. Но все происшествия, о которых я расскажу, позже выезжали своевременно. Был по тревоге понят весь личный состав на все происшествия. И благодаря этим всем слаженным действиям мы добились положительного результата. Злочинцы были установлены и понесут соответственно, наказание, которое предбачено законом. Ну, начнем все по порядку, о том, что 6 числа, около часа ночи, в отделение полиции поступило сообщение о том, что на одном из хозяйств произошло, будем говорить, чрезвычайное происшествие. Друг застрелил друга моментально был поднят личный состав по тревоге, в течение пяти минут выехала оперативно-следственная группа, вот, был вызван кинолог с собакой из Сум, так как преступник место происшествия покинул и ушел в неизвестном направлении. Приехав на место происшествия, что мы увидели? Мы увидели труп мужчины, который лежал в гараже. Вот, как потом выяснилось, пьянствовали они или распивали, правильно сказать, спиртные напитки вдвоем. Между ними вышла ссора, и хозяин дома решил эту ссору разрешить, схвативший ружье, и выстрелив своего товарища. Ранение было смертельным. Вот, на месте происшествия он скончался. Преступник бросил ружье и убежал в неизвестном направлении. И, честно говоря, благодаря э -э -э собаке, которая пошла по следу, мы вышли на преступника, и через несколько часов был он задержан и помещен в... ИТТ, то есть полиции. На данный момент проводятся следственные действия, и следователь прокуратура примет решение, направит материалы в суд, и будут материалы рассмотрены судом. Скажите, до речи, сброя была зарегистрирована? Сброя была не зарегистрирована, как в предыдущем выпуске я еще раз хочу обратиться к жителям города и района. Идет месячный добровольный задачи оружия пожалуйста, мы готовы всех принять. Если вы сами пришли и написали заявление о добровольной сдаче оружия, вы имеете право его потом официально зарегистрировать. А как в данном случае получилось, человек еще понесет за это ответственность, то, что у него дома хранилось незаконное оружие. Скажите, на вашу думку, вообще, сколько... Ну, какие будет, какая покарание будет, Кому? Ну, на вашу Є Яка? уголовний кодекс, який є суд. Ну, эта идет уже от 8 лет. Другий випадок стався на залізничній колії і також призвів до смертельного наслідку. Під час руху приміського поїзда машиніст і його помічник помітили невідомого, який стояв біля залізничної колії. Коли поїзд наблизився, чоловік ліг на рейки. На праздник 8 марта. Тоже поступает сообщение о том, что на, недалеко от ЖД вокзала город Ростенца неизвестный мужчина покончил жизнь самоубийством, бросившись под поезд. При этом ему отрезала голову. Вот, буквально два дня назад мы установили личность самоубийцы, тоже он оказался жителем города Ростенец. Что побудило этого сделать, ну, понятно, мы сейчас не можем сказать. Ну, человек был в нейтральном состоянии, как мы потом выяснили. Но факт тоже был пьющий. И тоже мы много усилий приложили, чтобы восстановить личность и мотивы то, что побудило человека это все делать. Подлитки стыкаются с безличью проблем в процессе дорослешания. И иногда это до трагичных выпадков. 9 числа тоже поступило в дежурную часть родительского отдела о том, что в одном из лесных массивов был обнаружен труп молодой девушки, которая покончила жизнь самоубийством через повешение. А причины может сказать, ничего. Причина, и чему так я не скажу, идет следствие. Факт зарегистрированный, проведена судебно-медицинская экспертиза. А сколько лет было девушке? Девушке было полно 15 лет, учащиеся в ну, одной школ города. Mm -hmm. На данный момент одна самоубийство. Скажите, какие еще, возможно, действия ваших соавторов продолжались на этом на неделе? Ну, что, можно вообще было? Я хочу сказать, что сейчас задержана нами группа лиц, те, которые в одном из сел города, района совершают кражи из домов. Вот уже показано три эпизода. на это происшествие в единый реестр досудовных расследований, идет со и они тоже понесут наказание. Ну и есть и негатив. Так как я в предыдущий раз говорил, участились в квартирные кражи. Еще я хочу обратиться к жителям города, района. Если вы видите подозрительных лиц на территории города или района, незнакомые я... машины возле подъездов, звоните на линию 102. Будет моментально выезжать оперативно-следственная группа, проверять подозрительных лиц, что у них находится с собой. И При допомозі, я думаю, общественності ми зможемо поймати приступників, ті, які залишають квартирні кражі. Тож, давайте будемо пильними, що ж стосовно смертних випадків, то замислимось, життя нам дається лише одне, і ніякі проблеми не вирішуються смертю.